когда станет еще хуже, я чешу. И мне кажется, не будь бескрашенья, под чьими жестами не насморкаешься. А вот это я, чего мне злуешь, блядь? Люблю тебя, кавалер, по-прежнему чешу. Мышь перебегает внизу, повышение настроения между работой. И мы ждем знака, Маша не работает, а нынче дорог дорогой. Спасибо, не надо, если так жадно. Движение холодной головой. Мы не жили, и это климат такой. Поток по ладонь, удаль раздой такой нектар. Кролики, гарсетки, смысл сознания шквал. До крови расчесал, будто все на сегодня. Без лишних слов и внимания. Сдал КВС по любовным страданиям. Выражай! Песня называлась «Очередь в ожидании». Yeah.
Кавер на Ольгу Бузову. Дальше, проще, уже не кажется так бесконечно без тебя. Ночи хочешь, мне наплевать, что теперь ты хочешь без меня. И в моей вселенной ты был господин, и никого вокруг. Только ты один, но оказалось, что ты мне незаменим. Я открываю мир других мужчин. Мало половин, мало половин. Я открываю мир других мужчин. Мало половин, мало половин. Я открываю мир других мужчин. Слаще, лучше, чем было, сделав выводы, я остаюсь настоящей. Я больше счастливой и сильной одна, не боюсь быть. И этот мир весь тянется ко мне, и тянется ко мне, тянется ко мне. Мир других мужчин, с ним я наедине. Я наедине, я наедине. В моей вселенной ты был господин, и никого вокруг, только ты один. Но оказалось, что ты не незаменим. Я открываю мир других мужчин. Мало половин. Мало половин. Я открываю мир других мужчин. Может случиться, вот потому я навещаю психбольницу, я живу на привязи к всему излишнему. Все мое существо — это ненависть к Всевышнему. Глупо, тупо, скучно. Во всем видно серые цветочки, лучше бы сдохнуть тут же. Даже лежит все глубже, а ниже по-прежнему негде. Время для уколов психотропами. Мы лежим с голыми жопами на закуску циклотола, пачку, когда твое сердце пукает. Или водку бухать полулитра лететь, когда кто-то работает, а сладить, как прежде, не ёкает. Чем довольны и ходят, без виду все надежды и тамина. Я думаю, каждому надо респиридона, аминозина. Пусть пухнут брюки, как пирки бы. Пусть пухнут аптеки, как продуктовые рынки. Пирки пускай декотируют опиум в этом мире. Страданий много, неизвестно, что будет за гробом. Лев Толстой считал, что люди созданы для счастья, как бы на то было в войне и мире. А если в мире сегодня не те, то жил он будто бы в могиле. Есть лицо довольного жизнью, есть лицо дегенерата. Мне хотелось бы такие пострелять из автомата. Мне бы хотелось вместе дрона и на рейде тусануться. От внезапного инфаркта с ортопеной загребнуться. Эй, там дайте позабыть первый сексуальный опыт. У меня тогда как лом, а теперь висит как хобот. Виска
кончается, когда нет ноги уже эрекции. Поиграем в города в ожидании деменции. Вот и ночь в шестой палате, занавесочки и сица. И сегодня, как всегда, мне лоботомия снится. Старый папа, старый мама, вы зачем меня распили? Долгу нету ни копейки от затраченных усилий. Я проколот героином, я прокурен, а на шою и девчонка отвалилась от залитых литров пива. Было у отца три сына, первый все пула, копчурка, вторым был тональный палец. Но от третьего начала все с какого-то придурка. И пошел я голодрозик, как нелегкая носила. Стал я пить свою кровь, саку хорошо хоть не носили. Однако желание напороть, не разрешить себя кем-то острым в алкогольном деливе. Это просто ужасно просто, как люди проживают себя в жизни. Быть контрастным, быть трудным. Вставать, когда хочется, не только утром. Моя мечта торопиться сказать только удару крича. Моя мечта дать миру хорошего врача. Моя мечта всеобщая ревизия сознания. Моя мечта за границами моего понимания. Мечта моя упороться так, чтобы не отпускала. Мечтаю никогда ничего, чтобы не было мало. И пока из ушей не польется моча, я танцую джимми-джимми, ача-ача. Все, Марвин. Песни пишет... Я полковник. Сейчас. Нет, не хуй в жопе, нет. Но мне не капает с конца. Да я выебал козу, я здоровый мальчуган. Да я выебал козу, но мне не капает с конца. У меня совсем не капает с конца, я здоровый мальчуган. Я молодой, я теперь совсем другой, не такой, как был вчера. Я ебу теперь всех подряд, как мужонок селерат. Я ебу теперь всех подряд, как мужонок селерат. Я ебу теперь всех подряд, как мужонок селерат. Я молодой!